Из записной потертой книжки две строчки о бойце-парнишке. Что был в 40-м году убит в Финляндии на льду. Лежало как-то неумело по-детски маленькое тело. Шинель ко льду, мороз прижал, далеко шапка отлетела. Казалось, мальчик не лежал, а все еще бегом бежал, да лед за полог придержал. Среди большой войны жестокой, с чего ума не приложу. Мне жалко той судьбы далекой, как будто мертвый, одинокий. Как будто это я лежу, примерзший, маленький, битый. На той войне незнаменитый, забытый, маленький лежу.